Добрый день, уважаемые строители, любители стройки. Значит, вот хочу показать, как я сделал фальш-камин, что для этого нужно. Значит, размеры, там размеры подбирайте сами по месту, как говорится, где будете устанавливать. Вот. Ну, что для этого нужно? Буду делать из гипсокартона. Значит, взял вот направляющая, одна пешка, как называется, наверное, 50 на 40. Вот она. Вот я из нее изготовил основание. Ну, просто разметил. Понимаете, вот разрезал, вот так собираться будет все это. Вот это будет как бы, вот оно, основание для камина. Вот так будет стоять примерно, чтобы вы понимали. Значит, записывать буду постепенно, поэтому останавливаю запись. Так, ну вот сделал основание. Значит, основание, смотрите, сама ширина и длина этого основания делайте с учетом того, за минусом толщины гипсокартона. Почему? Потому что потом, чтобы у вас было удобно зашивать, то есть вот это с боковой части вот так положите, зашьете, а сверху положите основную часть гипсокартона. То есть, чтобы у вас здесь в уголочке было красиво, удобно шпаклевать. Вот, значит, смотрите, сделал уже одну часть самого портала. Как я это делал? Значит, вырезал из гипсокартона абсолютно два одинаковых листа. Значит, разметил размеры, как у вас там будет толщина самих колонн, ширина самого вот этого портальчика, как бы где будет огонь, скажем так, импровизированный. Вот, разметил, и смотрите, значит, я изнутри, вот, прихватил их буквально тут по два шурупчика. Для чего это сделал? Я думаю, будет удобно. Потом этот сам всю конструкцию положил, допустим, на ровную поверхность, и с той стороны уже прошелся, просверлил, чтобы вот эту часть все закрепить, направляющие. На скотч из гипсокартона. Я думаю, так будет удобнее. Она не будет никуда уходить, чем вот так стоять там на весу, там сверлить, засверливать. Мне кажется, это не очень удобно. Вот, это вот как бы лицевая часть. Видите, да, вот эта часть уже будет вырезаться. Задняя стенка будет такая же, но не будет вырезаться вот эта часть. И все. Здесь то же самое. Значит, смотрите, сбоку оставляйте зазорчик на толщину вашего гипсокартона. Чтобы потом, когда вы зашили вот здесь эту часть, чтобы у вас все было заподлицо, вам было удобно шпаклевать. Вот, чтобы красиво все было. Ну, в общем, как-то так. Сейчас будем продолжать все это делать и постепенно снимать и монтировать ролик. Ну вот, уважаемые коллеги, следующий этап, скажем так. Видите, уже мой фальш-каминчик приобретает вид, скажем так. Значит, смотрите, все, что мы делали предварительно, да, из двух частей. Вот, направляющие, помните, да, прикручивали все. Вот одна, вторая часть, они абсолютно одинаковые. Все, между ними ставим вот такие жесткие, не знаю, как они там называются, CD-шки там или как-то, я не профессионал, поэтому я знаю, видел, что вот такая нужна, я ее взял и все. Вот внизу то же самое, колонна, видите, снаружи, снутри. Все, видите, у меня остается место у нас, чтобы зашить сбоку гипсокартоном, все отлично. То же самое изнутри, где же как бы у нас импровизированный, где будет огонь, то же самое. Вот направляющий вставлялось все. Вот. И все, есть место, чем потом, куда пришить, скажем так, гипсокартон. Видите, все. Как задумано, так и получилось. Сверху то же самое. Ну, в общем, где можно, в направляющие вставляете вот эти вот, я их назову CD-шки, не знаю. Вот. И закрепляете для жесткости. Вот внутри то же самое. Видите там. То есть, где можно, там поставили для жесткости. Конструкция очень жесткая. То есть, я сомневался, конечно, в том, что она будет как бы жидкая. Но нет. Вы знаете, очень жестко все, нормально для такой конструкции. Вообще отлично. Ну, и как бы внизу, видите, там просто лежит лист гипсокартона. Там, конечно, внизу я еще буду делать нижнюю часть. Заготовочку я вам предварительно показывал. Тоже ее зашью, вот так вот поставлю. Так что, вот так вот. Сверху придется, скорее всего, заказывать какую-то столешницу. Не знаю, у мебельщиков или у кого. Вот, потому что здесь поверхность, она как бы все время будет в работе, скажем так. Ее надо будет делать такую, чтобы ее можно было постоянно там пыль вытереть или там что-то будет ставиться. В общем, вот так вот. Ну, в общем, как-то так, да. Так, ребята, обратите внимание, значит, на такой нюанс. Когда делаете вот нижнюю часть, да, основание будет камина, вот эти вот перегородочки укрепляющиеся, да, ну как они жесткие создают, и как бы они еще будут иметь функцию крепления к самому камину верхней части. То есть, вот видите, смотрите, я перевернул камин сам, значит, и вот у нас идут профиль здесь, который мы внизу закрепляли, чтобы у вас вот, когда вы поставите, видите, смотрите, сверху. Сейчас вот я покажу, вот, видите, вверх ногами. Чтобы у вас вот эти вот, значит, направляющие совпадали с направляющими внизу, которые на самом камине. Чтобы вы потом вниз вот так вот насквозь спокойно закрепили. Поняли, да? Обратите внимание на этот нюанс.
Так, братцы, продолжаем. Значит, самые мои нелюбимые работы начинаются. Это шпаклевка. Значит, ну, купил уголочек перфорированный вот такой, да. Ну, брал пластиковый, не знаю, там есть еще оцинкованный, но я что-то не взял оцинкованный. Так, все углы. Значит, этот уголок посадил на все углы. Ну, я думаю, кто-то, если кто такое делал раньше, конечно, понимает, как это делается. Ничего сложного нет, намазываются углы и шлепается этот уголочек, грубо говоря. Значит, проблема еще в чем? Значит, вот эти вот стыки внутри, да, которые снаружи, вот здесь они уже на стыке, я проклеивал, значит, еще вот такой вот армирующей лентой. Серпянка, по-моему, называют ее. В общем, садится она тоже на шпаклевку. Ну, вроде бы говорят, что должна эти вот швы держать. Ну, посмотрим. Потом все это сейчас подсохнет. И уже начисто буду шпаклевать все полностью. Вот так. Так, братцы, ну смотрите. Уже практически красота. Отшпаклевал, зачистил. Самое муторное дело было, конечно. Значит, смотрите, заднюю стеночку я выложил кирпичом. Как бы имитация, я имею в виду. Помните, да, на камине у меня задняя стеночка была. Вот я выложил тем же кирпичем, который у меня основная стена. То есть, чтобы как будто у меня просто арка стоит. Видите, получается. Ну, это все краситься будет, это просто так, пока еще просто все зачищено. Значит, столешницу. Столешницу, ой, господи, самая проблема в нашем колхозе. В общем, нашел просто, точнее взял у мебельщиков обыкновенную ДСП белая. Уголочки к ним сделал. Но только смотрите, вот эти вот уголочки, это вот они не из того материала, как вот пенопласт, как вот эти вот селедки. Они такие вот как пластиковые, тут жесткие. То есть их я пилил только ножовкой. Их как бы очень тяжело и сломать, вообще невозможно практически. То есть это углы, чтобы они, потому что, ну здесь, сами понимаете, ходить, цепляться, все это, чтобы было защищено. То же самое внизу. Вот этот же уголок, тоже по краям. Уже там ниже сделал пластиковые, не пластиковые, вот эти пенопластовые. Там они, ну как, они защищены вот этим пластиковым уже, то есть нормально будет, я думаю. Вот, значит, столешницу, смотрите, креплю вот такими уголочками снизу. Ну, естественно, посадил я сначала на клей-шпаклевку. Вот, сейчас поставлю на паузу, покажу вам клей, вообще отличный. Значит, смотрите, вот такой клей-шпаклевка. Клейбер, или как, не знаю, вообще отличный. И плинтуса все на него сажал, и столешницу. Застывает, ну, реально мертво. Рекомендую, и он белый, его очень удобно затирать швы. То есть, как бы, отличная вещь, проверена. Так что, если купите, не пожалеете. Стоит 150 рублей эта баночка. Но вещь отличная вообще. Значит, смотрите, вот, столешницу посадил на вот этот клей-шпаклевку, сделал уголочки. Тут же, вы знаете, у меня гипсокартон. А по нему тут по периметру идет наши направляющие. То есть, получается, насквозь к направляющим, то есть, будет жестко. И вот эти уголочки, они видны не будут. Почему? Потому что вот такой вот мы сделаем же уголочек вот отсюда. Видите, да? Вот, она как раз закроет, вон там внутри все эти уголки, они и не мешают при монтаже, и вообще все получается аккуратнее. Ну вот, господа, мы подошли к финишу. Закончил я свое изделие, фальш-камин. Все, приклеил молдинги, прокрасил все, видите, да? Вон задняя стеночка тоже белым, она практически вот совпадает с основной стеной. Значит, не забывайте заранее, еще раз говорю, про подсветочку. Обязательно нужно делать подсветочку, потому что смотрится красиво. Также там, как бы в этом дымоходе у меня вот выключатель стоит, микро, там поставил маленькую, одну лампочку выключить достаточно. И там же розеточка. Естественно, все это понадобится, я так думаю, что потому что Новый год все-таки настанет, хотя только что прошел. Потом захотите как-нибудь украсить его, вам понадобится там розетка. Не забывайте про это. Обязательно нужно все это сделать. Значит, молдинги, смотрите, ну здесь я сделал вот такой вариант. То есть это не панацея. То есть заготовку вы видели, дальше уже как вам вы захотите его украсить, кто-то розочками, кто-то вензельками. Я склонен более к таким строгим формам, поэтому я его сделал вот так вот. Вот такие вот прямоугольнички, квадратики. Значит, смотрите по молдингам. Вот этот молдинг, у меня кусочек остался. Как я и говорил, что они сделаны не из пенопласта. Видите, они вот жесткие достаточно, то есть вы его даже пробьете, вы его не промнете, потому что очень жесткий, поэтому... Даже если вы там вот внизу там бахнете, не знаю, зацепитесь ногой или еще чем-нибудь, или пылесосом, когда там будете пылесосить, ничего вы там не промнете. Вот. Так что смотрите. Опять-таки говорю, по украшательству это уже дело каждого. Так что вот так. Я думаю, для первого раза получилось достаточно неплохо.